Right now, scientists and engineers are working diligently around the clock to develop a gun for the Navy that can fire a projectile at nearly Mach 8. That's right. Almost 8 times the speed of sound. Dahlgren in Virginia is home to the Navy's 8 megajoule electromagnetic railgun. By the end of 2007, the Navy plans to start working with a prototype that is 4 times more powerful. Arm, 3, 2, 1, fire. The high voltage is created by charging up a bank of capacitors. Tom Boucher is test director. This is our single shotgun. This is our current railgun that we use. It's rated up to 8 megajoules of capacity. There's an upper and a lower rails fully contained within this steel containment. We actually have 220 of these 500,000-pound rated bolts, and they've been pre-stressed to hold everything together. Yet we can put enough current through this that if we don't carefully manage it, it would still come apart. We have huge amounts of forces we're dealing with here. When the bank of capacitors discharge, a surge of current creates a massive magnetic field. This accelerates the metal projectile to mind-bending speeds. The Navy's goal is to develop a 64 megajoule electromagnetic railgun by 2016. That's 8 times more powerful than this prototype, reaching projectile speeds up to 5,000 miles an hour. Basically, one ship offshore will be able to cover an arc of essentially 400 nautical miles in diameter. So you could essentially have the special forces guys on one side of the battlefield and a major operation on another side, and we'll be able to cover all those with one gun, one ship. This technology is so impressive that the Navy's actually planning on developing rounds that don't have warheads. That's because of the massive kinetic kill energy available to you at impact. The railgun comes in without explosives, but it's coming in very fast, and it's able to spread damage over a wide area by dispensing pellets, BBs. Think of a shotgun. You can dispense those and use the kinetic energy to damage soft targets, radar vans, planes, infantrymen. And so that's how you would attack the softer targets. The harder targets, you would leave the projectile intact. It would go into buildings and bunkers pretty much as a unitary projectile, and then the kinetic energy of impact would destroy those targets. The Navy wants to equip its new generation of electrically powered ships with this weapon, but there are hurdles for the scientists to overcome. The capacitors are bulky, and the heat generated is enormous. But the Navy's confident it will find a solution and make these guns. На этих уникальных кадрах вы видите испытание новейшего оружия, разработанного в Шатурском филиале Института физики высоких температур. Рельсовая пушка или рельсотрон. Оружие, которое в ближайшем будущем сделает бесполезной всю современную тактику ведения войны. И над источником на этой стенде является батарея конденсатора, которая расположена там внизу. Здесь вот система формирования импульса тока. А вот сам ускоритель, Всего база небольшая, здесь полметра. И здесь происходит весь процесс разгона такого снарядика. Вот что случилось с мишенью из сплава стали и дюрали после попадания в нее заряда из рельсотрона. Это не бронебойная пуля, это не кумулятивный заряд. Рельсовая пушка выстрелила маленькой пулькой из полимера весом всего в 2 грамма. Так в чем же секрет чудовищной мощи этого оружия? На них можно получить скорости в разы, даже на порядок, больше, чем любые ствольные системы позволяют в современных условиях. Вот. Лучшие вот противотанковые пушки – это 1.5 км/с, гладкоствольные пушки – до 2 км/с. Выше ограничения, физическое ограничение, нельзя достичь. И только с использованием электромагнитной энергии можно получить скорость вплоть до 10 км/с. Именно скорость – самое главное преимущество рельсотронов. В условиях современной войны выживает тот, чья техника лучше защищена и более подвижна. Но с появлением рельсовой пушки эти преимущества станут неактуальны. Представьте, что на поле боя по танку стреляют зарядом, скорость которого около 10 км/с. Нужно иметь нечеловеческую реакцию, чтобы за десятые доли секунды увернуться от него. Активная и пассивная броня также становятся бесполезными.
Вы уже видели, как пластмассовая пулька прошибает прочнейший сплав металла. Активная броня тем более бесполезна. Тот же гексоген просто не успевает взорваться. При скоростях 4 км в секунду и выше снаряд не нужна никакая взрывчатка. Потому что уже плотность энергии, кинетической энергии, превышает плотность современных видов взрывчатых веществ. Понятно, что боеприпасы для рельсотронов будут намного проще и дешевле обычных снарядов. Но как получается разогнать пулю до скорости в 7, а то и 10 км в секунду? Обычные пороховые ускорители не подходят. На сцену выходят электромагнитные поля. Принцип действия рельсотрона следующий. На две параллельные рельсы, то есть пластины из токопроводящего сплава, подается напряжение. Сила разряда превышает силу молнии в 100 раз. Между рельсами загорается плазменная дуга, которая под действием магнитного поля и разгоняет заряд из диэлектрика. Принцип довольно прост, как и все гениальное. Кстати, запатентовали такой способ разгона снаряда с помощью электромагнитного поля еще аж во время Крымской войны. Благодаря ему боеприпас можно разогнать до гигантских скоростей. В нашей лаборатории было показано, что физическим пределом в таких пушках электромагнитного типа является скорость на уровне 12, примерно 15 км в секунду. Это уже вторая космическая скорость и выше. Правда, для военных предпочтительны скорости до 10 км в секунду. Ведь при большей скорости сопротивление воздуха становится слишком большим, и снаряд очень быстро тормозится. Но это не единственная проблема рельсового оружия. Ахиллесова пята любого электромагнитного устройства – энергоисточник. Сейчас, чтобы зарядить рельсотрон, требуется батарея конденсаторов, которая занимает целую комнату. На корабле или командном центре можно разместить такое количество конденсаторов, но на танк или тем более пехотинца несколько тонн железа не навесишь. Однако выход был найден. Большую батарею, которую вы только что видели, которую используют для лабораторного электротермической пушки, можно заменить вот таким небольшим взрывомагнитным генератором. Взрывомагнитный генератор преобразовывает энергию взрыва в электроэнергию. В нем содержится тротил, который при детонации выделяет заряд, способный запитать рельсотрон. Вся конструкция весит 30 килограмм. К сожалению, такие генераторы одноразовые. После использования они взрываются. И очевидно, что находиться рядом с ними просто опасно. Однако отечественные ученые этот недостаток превратили в достоинство. Они встроили во взрывомагнитный генератор электротермическую пушку. Это оружие сходно по устройству с рельсотроном, с той лишь разницей, что в ней нет рельсов. В специальной камере образуется сгусток высокотемпературной плазмы, которая под огромным давлением выбрасывает снаряд. Скорость снаряда составляет примерно 5 км в секунду. Температура плазмы в 15-20 раз превышает температуру на поверхности Солнца. Вот. Давление плазмы может достигать 10-20 тысяч атмосфер. Это вот давление превышает давление, так сказать, пороховой пушки в разы. По нашему мнению, вот такие электротермические пушки может даже иметь более быстрое и эффективное применение в качестве боевых неких устройств в перспективе, поскольку они более компактные, более мобильные. В итоге получается недорогая противоракетная система. Электротермическая пушка может уничтожать крылатые ракеты как с Земли, так и находясь в качестве боевой части противоракеты. Во втором случае она поразит цель не только своим снарядом и осколками от сработавшего взрывомагнитного генератора, но и выбросом электромагнитного поля, которое сведет с ума электронику ракеты. Представьте себе, летит крылатая ракета, и такой маленький снаряд попал в ее заряд. Она взрывается. Не надо ее уничтожать большим зарядом. Не надо большим, так сказать, ракетой по ней стрелять. Достаточно попасть шариком в несколько грамм весом. И тогда она сама взорвется. Очевидно, в скором времени стоит ожидать новой революции в области вооружений. Появление электромагнитного оружия полностью перевернет картину современной войны. Победа останется за тем, кто владеет технологией подобного оружия. Недаром американцы вкладывают миллиарды долларов в эти исследования. Наша страна, видимо, либо очень слабо финансирует их, либо же они строго засекречены. Пока рельсовую пушку рассматривают только как оружие, но уже сейчас существуют проекты по мирному использованию этой уникальной разработки. Например, плазменный след, который тянется за снарядом рельсотрона, является отличным проводником. Через него за доли секунды можно передать огромное количество информации. Кроме того, некоторые ученые разрабатывают способ вывода на орбиту космических кораблей с помощью магнитного поля.
Станет ли рельсотрон очередным изощренным способом уничтожения или наоборот будет служить людям? Вопрос, думаю, ближайшего будущего. Известно, что к секретам различных школ...